Но вообще, как бы, арена Львов очень гостеприимный и очень футбольный стадион, и здесь всегда приятно играть. То, что касается непосредственно самой игры, вы знаете, я когда на футбольном поле, я не обращаю внимания на атмосферу, которая царит около футбола. Я весь в игре и не отвлекаюсь на то, что происходит на трибунах. У обоих команд были шансы для того, чтобы забить в этой встрече. Я прекрасно понимал, отдавал отчет о том, что, в принципе, игра идет до забитого мяча. Так как мы действовали очень аккуратно, точно так же и донецкая команда действовала аккуратно, понимала прекрасно, что любая ошибка, допустим, ими, ставит крест. на Одной из самых сильных атакующих линий у шахтера это именно атакующие. Мы пытались нейтрализовать, не дать им возможность разбежаться, строить свою контр-игру, при этом лишить их пространства, времени. И, возможности. и в целом, я считаю, в большинстве своем это удалось. То, что те моменты, которые были возле наших ворот, особенно опасные моменты, в основном были в результатом в результат наших ошибок. именно. Это не то, что создал нам соперник, а результат наших ошибок. Так что нам есть над чем работать, мы это прекрасно даем отчет. И прекрасно даем отчет о том, что а, дорога к золоту для нас открыта. Все в наших руках.